Я сзади, как вип-персона. Что, погрузимся в атмосферу 70-х. Так, тут аккуратнее, девятка. А что цвет тут сзади горит? Выключи. Включен. Все выключил. Нет. Ты так сурово не наваливай. Так он проглатывает дырки все. Она вниз еще не гремела. Хентай, да? Магнитола. Не торопись,
солнце. То есть не мешает? Свет не выключил? Не, А все не включал? ну, наверное, выключил.